Там, говорит, щель сплошная. В тот страшный вечер Наталья Рыбакова и ее пожилая мама спали в своей 26-й квартире на 6-м этаже. Проснулись от сильного хлопка. Сразу сильно хлынула вода. Не поняли ничего. На следующий день в большой комнате ее квартиры установили подпорки, чтобы не обрушился потолок. Сегодня Наталья, как и другие жители пострадавшего от взрыва дома, экстренно собирала вещи для переезда. А это жительница квартиры на 5-м этаже. Сюда она переехала совсем недавно и только закончила ремонт. Все вложила и осталась голиком. Ну, надеюсь, что восстановит. Трещины на потолке и в квартире Максима Чернышова. Но главное, что жена и дочки не пострадали. Одной дочке 6 лет, другой 1,5 годика. Но они пока спали, не было страха. Они не поняли. Они не проснулись от взрыва. Вот что осталось от квартиры, в которой 29 марта произошел взрыв газа. Как видим, выбиты стекла, обрушился потолок, стены. Примерно в таком же состоянии и квартира напротив. Между двумя квартирами нет никаких перегородок и стен. Кадры говорят сами за себя. От взрыва в Зеленодольском доме пострадало 49 квартир. Как только из них вывезут вещи, начнутся работы по восстановлению здания. Стены и потолки частично разберут и построят заново. Все это время пострадавшие будут жить в этом новом соципотечном доме на Сайдашева. Данное жилье предоставлено жильцам бесплатно, муниципалитетом совместно с Госжилфондом и при поддержке правительства республики. Они будут здесь жить до окончания восстановительных работ. С вынужденным переездом жильцам пострадавшего дома помогают друзья, соседи и сотрудники коммунальных служб. Бесплатно предоставили транспорт для перевозки вещей и, самое главное, рабочие руки. Только за 2 часа, что наша съемочная группа дежурила у здания, грузчики 12 раз поднимались на верхние этажи пешком. Юлия Гоглева, Марат Зайдуллин, Зеленодольск. Закажи рекламу на ТНВ. Телефон в Казани 5 705 100.